Каждую неделю в проекте «Звездный ремонт» мы будем преображать жилище наших героев. Что нужно знать при планировании и дизайн проекта дома? Генеральный партнер – Международная архитектурная мастерская в Беларуси. В любом ремонте очень важен контроль качества. В частном рынке, к сожалению, многие нанимают бригады. Либо каких-то отдельных лиц частных, либо какую-то компанию. Люди нанимают для реализации проекта, либо строительства. Но они не разбираются в этом, и они не понимают, что делается качественно, что делается некачественно. Контроль качества выполненных работ позволяет оперативно определять отклонения технологических показателей и позволяет сделать ваш ремонт правильно и выгодно. Правильно ли идет списание материалов, правильно ли идет расход, не дают ли завышенные цены. Приемка законченных строительных работ осуществляется специальной комиссией с участием представителей подрядной строительной организации, заказчика и районных органов. Человек может совершать ошибки, может какие-то вещи не доглядеть. Когда идет технический авторский надзор, тут уже несколько человек работают над проектом и исключают максимальное количество ошибок.